Обыкновенный старичок живет у нас в дому. Детей в его квартире нет, не ходим мы к нему. Он одиноко под окном на лавочке сидит и будто в прошлое свое, закрыв глаза, глядит. Кричит над ухом детвора: «Дедуля, удружи, мы будем в салочки играть, пальто посторожи, коляску женщина везет. Товарищ гражданин, вы присмотрите за мальцом, я мигом в магазин». А тут старушка норовит к нему приковылять: не затруднитесь ли мою собачку прогулять? Обыкновенный старичок готов помочь всегда, оденет молча пиджачок, покорно скажет «да». О всем на свете он молчок. Привыкли мы к тому, что просто добрый старичок живет у нас в дому. Но вот однажды у него был скромный юбилей. В его квартире старички сошлись с округи всей. Их бравым видом детвора была поражена. У стариков на пиджаках сияли ордена, а у соседа больше всех. Их было ровно 6 медалей разных значков, и вообще не счесть. Они сражались за народ в гражданскую войну. Кто на Амуре, кто в Крыму, а кто и на Дону. Магнитку строили они, и город Комсомольск, и, наконец, вошли в Берлин в составе наших войск. А скромный старичок-сосед имел особый счет. 15 танков он подбил, и даже самолет. Приходом этих старичков мы были смущены, ведь вместе с ними в дом пошла история страны. А мы сидели за столом, краснее от того, что соседи-старички не знали ничего и повторяли каждый день: «Дедуля, удружи, мы будем в салочки играть, пальто посторожи».